Вы в самодеятельности участвуете? Участвую. Зачем я соврал? Я ж не участвую. Зачем он спросил? Зубы заговаривает. Алло. Алло. Да, Клавдия. Нет, ее нету. А где она? Она к соседке пошла, к Эльвире. Что пошла? К Эльвире, к соседке пошла, говорю. А телефон почему с тобой не берет? Алло, Инна, привет. Я не знаю, забыла. Когда придет? Вы знаете, я не знаю, там Эльвира у себя дома, в общем, и риски в пантики заворачивает. Так вот, пошла она ей помочь. Понял. Ага. Алло, Сергей Алло. Александрович. Добрый день. Да-да. Меня зовут Александр. Актобе Энергосеть беспокоит вас. Информирую вас о том, что на следующей неделе будет проводиться внеплановая проверка электросчетчиков. На какой день вас могу записать, чтобы к вам приехали электрики и произвели необходимую проверку? На любой. Любой. Так, хорошо, с понедельника. Давайте на 11 утра. Нормально? Вам будет удобно? Да, вполне. Хорошо, сейчас я указываю. Это. Так, смотрите, после того, как электрики произведут проверку электросчетчика, вам на руки выдадут копию акта проверки, ну, в котором вы предварительно распишетесь, и вам выдадут копию. Так, одну секундочку. Так, и я сейчас вам назначаю ваш талончик электронной очереди, который должен совпадать с номером, который будет прописан в акте проверки. Сейчас вам СМС поступит с вашим номерком электронной очереди, талончик своего. Хорошо, понял. Жду. Посмотрите, СМС вам поступило? На сотку. Да, поступила. Диктуйте. Можно сначала я пару вопросов вам задам? Задавайте. Алло. Да, слушаю вас. Вы какого года рождения? Ну, а зачем вам эта информация? Ну, просто мне интересно. Ну, я не могу вам предоставлять такую информацию. Я вам только могу сказать свое фамилия, имя, отчество и табельный номер. Мне не нужно ваша фамилия, имя, отчество. Я просто спросил, какого вы года рождения. Ну, а какое это имеет отношение к делу? Скажите, пожалуйста. Ну, Хорошо, как 20... такую информацию? Хорошо, я понял. Как 30 лет назад назывался Актобе? Ну, тогда я еще не жил. Не знаю. Вот поэтому я спросил. А раньше он назывался Актюбин. А кто сейчас президент Казахстана? К чему эти вопросы? Ну, мы с вами сейчас будем проверять ваш счетчик или какие-то политические вопросы обсуждать? Мне регламент запрещает на такие вопросы отвечать. Говорите свой номер, я вас зарегистрирую. Понимаете? Ну, мне регламент запрещает. Я тебе скажу, ты шаровары свои обсеришь, ухилянт ебучий. Пошел нахуй. Что? Ухилянт. А, вот... Шаровары, говорю, обсеришь. Видно, кто ворует электроэнергию. Видимо, у вас магниты стоят. И я тогда высылаю специальную группу на проверку по вашему адресу. Ты не... Анна Эдуардовна, здравствуйте. Здравствуйте. Анна Эдуардовна. Алло. Здравствуйте. Это Зикян Анна Эдуардовна? Да-да. Это кто? Поликлиника, регистратура. А вам необходимо подойти к нам, чтобы пройти диспансеризацию. Скажите, на этой неделе сможете или уже на следующей? На следующий можно? Какой день? Понедельник. Вы со скольки работаете? 8. Все Понедельник есть, стоять возле порога. Анна Эдуардовна. Да-да. Не надо в 7:30 стоять возле порога. Зачем? Очередь, чтобы не ждать. Первая Давайте буду. ты... Мгм.
почту беспокоит. Шелпан, на ваше имя поступила посылка в сортировочный центр номер 1. Связалась с вами для подтверждения вашего домашнего адреса. Указана улица Муканова, 17. Это ваш адрес. Планируется доставка в течение часа. Для вас удобно? Шелпан, не слышу вас. Алло. Шелпан, что делаем с вашей посылкой? Адрес указанный верно? Верно. В течение часа доставка планируется. Вы по адресу будете? Удобно встретить? Курьер. Буду. Так, для подтверждения курьерской доставки направила вам СМС-уведомление с номерным талоном на посылку. В заявку для курьера необходимо указать последние 6 цифр номерного талона. Зайдите в СМС-уведомление, я ожидаю вас на линии. Ой, повторите, пожалуйста, я ничего не слышу. Я направила вам СМС-уведомление с номерным талоном на посылку. В заявку необходимо указать последние 6 цифр номерного талона. Услышали меня, подскажите? Услышала, конечно. Так, хорошо, заходите в СМС-уведомление, просматривайте, я вас ожидаю на линии. Тут много что написано. Так, много что написано. В Тут- СМС-уведомлении будет указано 6 цифр, которые необходимо указать в заявке и передать курьеру. Циферки-то я вижу. Циферки-то я вижу. Но здесь же не одни только циферки. Здесь же еще написано что-то. Так, я понимаю. Это необходимо для подтверждения. Подтверждаю. Хорошо. Так, Шелпан, мне необходимо указать последние 6 цифр из СМС-уведомления. Вы откуда звоните вообще? Вы меня не слушали ранее или что? Очень плохо слышно было. Первое сортировочное отделение. Как переводится слово «караганда»? Ирина Геннадьевна, добрый день. Здравствуйте. Да не она. Да, Ирину Геннадьевну могу услышать? Вы-то ее можете, а вот она вас нет. А почему? А у нее потому что слуховой аппарат новый. Он почему-то с телефоном конфликтует. А вы кто? Угу. А в связи с чем у нее слуховой аппарат? Ухо больное у нее. И она глухая почти с детства. Угу. Угу. Вы кто? Интересно, конечно. Занимательная, конечно, история, только о каком слуховом аппарате вы мне говорите, если она должна сейчас быть на работе, и проблем со слухом у нее никаких нет. Вы кто такой вообще? Вы Я врач, начальник что ли? ее. Нет, я руководитель. Начальник? Да. И что Дайте теперь трубку. делать? Нахуй пошел начальник. Не Нахуй пойду. пошел, А чего вы так общаетесь со мной? потому что нахуй пошел ухилянт ебучий, начальник. Санья, добрый день. Здравствуйте. Так, а вы кто? Вы кто? Меня Берег зовут, Казпочта беспокоит. А могу Санью услышать? Ой, она спит с ночи. Понял вас. А вы ей кем приходитесь? Брат родной. Понял вас. Смотрите, ей письмо поступило от исполнительной службы. Курьер предусмотрен на бесплатной основе. Вы сейчас где находитесь? У меня адрес в диспетчерской указан Кажемукан, Майндбасов, дом 179. Это верный адрес? Нет, неверный. Вот. А скажите, куда тогда письмо перенаправить? 3-я улица Строителей. Так, хорошо. В любом случае, курьер еще будет связываться с вами после подтверждения. Я сейчас номер накладной направил вам в телефончик. Зайдите, посмотрите, пожалуйста, там 6 цифр поступило. Мне их нужно в компьютер написать. После чего также в течение 5, максимум 10 минут примите звонок от курьера для того, чтобы он вам сказал, во сколько он подъедет. Хорошо? Хорошо. Заходите в СМС, просматривайте номер накладной. СМС.
Так, Видели? нет тут никакой накладной. Нет, какой тут накладной нет. Там 6 цифр вам должно поступить с официального номера 1414. Видите такое? Ну да, вижу. Но только тут, кроме цифр-то, наверное, еще что-то написано, как вы считаете? Все правильно, там должно быть много текста английского. Называйте номер накладной. Так, Называйте номер накладной. тут 10 цифр аж получилось. 10 букв, вернее. Алло, Ты меня слышишь? слышу. Кто это? Я к тебе еле дозвонилась. Я в больнице, я в аварию попала. Аня, ты что ли? Да, я в больнице, в травматологии. Врачи сказали, ребра сломаны, голова разбита и губа разорвана. Господи, я сейчас приеду. Куда ты? Мать, В какой больнице? Я давай сейчас выезжаю. поговори с доктором. Алло. Алло. Здравствуйте. Да, здравствуйте. Меня зовут Алексей Владимирович, это доктор-травматолог. Как я могу к вам обращаться? Антип Петрович. Антип Петрович, очень приятно. Вы подскажите, пожалуйста, вы для пострадавших кем приходитесь? Отец я ее. Отец вы ее. Хорошо. Подскажите, пожалуйста, вы в каком населенном пункте проживаете, как далеко живете? Что значит в каком? Мы с ней в одном городе живем. Вы в каком городе живете? Калуга. А вы? В Калуге, да? А мы в Москве. Проебался ты, видишь, чуть-чуть? Нахуй пошел. А, жопу соси, залупа, блядь. Лох ебаный. Это ты, сука, лох еб... Алло. Сломаться изба? Вас из Казпочты беспокоит распределительный центр. На ваше имя поступило заказное письмо из исполнительной службы. Указана курьерская доставка бесплатная. Скажите, пожалуйста, вам домой или на работу доставлять? Арим Келимжат Ротор басталда. На русском. Джок Хадаша, русский Салим? Повторите, пожалуйста. Говорю, что на ваше имя поступило заказное письмо из исполнительной службы. Умиткул, это супруга, наверное, ваша, правильно? Да, наверное. Вот, соответственно, поступило письмо заказное от исполнительной службы. Указана курьерская доставка, и она бесплатная. Вам домой или на работу доставить? Домой давай. Домой, хорошо. Приложением пользуетесь нашим? Каким вашим? Казпочты. Нет, не пользуюсь. Хорошо, я вас понял. Тогда номер накладной, по которому письма будете получать, я вам по смс-очкам направил. Вы его посмотрите, себе зафиксируйте. Там от 1414 6 цифр номер накладной приходит. Зайдите, посмотрите. Мне всю систему нужно указать для подтверждения доставки. Пока нет, ждем. СМС-ку. Пока нет? Нету. А вы зашли в сообщение по номеру телефона, в обычное Да, сообщение? зашел, конечно. Пока ждем такой вопрос. Да. Саламат изба это что такое? Это ты сначала решил чешуей блеснуть, типа казахский знаешь, да? Не понимаю. Арим Келимжат Ротор басталда. Алло, Роман Витальевич, здравствуйте. Здравствуйте. Вас беспокоит ваш сотовый оператор. Меня зовут Артем, компания МТС. Связываюсь с вами, чтобы напомнить, что сегодняшним днем у вас заканчивается срок действия договора на обслуживание данной сим-карты с окончания 9154. Скажите, пожалуйста, вы желаете ли оставаться нашим абонентом? А я вообще нужен? В каком смысле? Ну что значит желаете ли? Конечно, желаю. А вы хотите меня выгнать немножко, да? Роман Витальевич, подскажите, пожалуйста, в какой области вы регистрировали данную сим-карту? Какая разница? Большая Что она уже разница. Я являюсь А?
Она уже, говорю, немножко недействительная, что ли? Да, у вас заканчивается срок действия договора, поэтому нужно узнать, в какой области вы регистрировали данную сим-карту, чтобы направить туда поток информации. Вы, наверное, немножко дебил, да? Почему? Почему вы так со мной общаетесь? Кто вам разрешал со мной так общаться? Тебе кто вообще сюда разрешил звонить? Я являюсь специалистом контактного центра. Если вы так продолжите со мной общаться, я деактивирую вашу сим-карту. Ты где находишься? Где живешь вообще? Город Москва, Ленинградский проспект, 32А. Кто мэр Москвы? Не Кличко. Молодой Сразу человек. предупреждаю. Молодой человек, какая разница, кто мэр Москвы? Какая разница, где зарегистрирована моя сим-карта? Молодой человек, мне нужно направить туда дистанционный запрос, чтобы вашу информацию нам передали, то что ваши данные являются деактивированы и их нужно актуализировать. Направляйте. Мне нужно узнать, в какой области вы регистрировали данную сим-карту. В любой. Хорошего дня, я деактивирую вашу сим-карту без возможности на вас. Нахуй пошел, Кличко привет передавай. Ольга Петровна, здравствуйте. Здравствуйте, это не Ольга Петровна. Я вас понял. Я могу как-то с ней связаться? Или вы ее муж, супруг? Там, друг, может быть? Я супруг. Супруг. Здравствуйте. Государственный архив вас беспокоит. Меня зовут Владимир. Мы получили персональное письмо на ее имя с пометкой «Документы». На почте данное письмо хранилось неделю, после чего поступило к нам в Государственный архив. Подскажите, пожалуйста, вам данное письмо еще актуально? Заберете его? Нет, спасибо. Угу. В таком случае я подаю заявку о утилизации данного письма. Для этого требуется ее подтверждение. Можете как-то ее позвать? Господи, она же ничего не слышит. Вы разве не знаете? Что? Я говорю, у нее слуховой аппарат, он конфликтует с телефоном. Конфликт с телефоном, понимаете? Он у нее свистит, когда она по телефону пытается поговорить. Я вас понял. Хорошо, вы сможете озвучить данный номер, который я вам сейчас перенаправлю? Смогу. Забрать письмо? Сможете. Хорошо, в таком случае, пожалуйста, перейдите в СМС-оповещение. Я перенаправил на данный... Я же сказал, что оно уже не актуально. Мы его по электронной почте точно такое же вчера получили. Хорошо, в таком случае я подам на утилизацию. Вам для этого будет выдано СМС-оповещение для утилизации. Да вас более таким вопросом не беспокоили. Отображается у вас на экране смартфона? Отображается. Какой номер вы видите на экране? Озвучьте его. Тут не номер. Тут должен быть номер 4 цифр. От Технодома. При чем здесь Технодом? Технодом занимается пересылкой писем, документов и также занимается его удалениями. Ты дебил, блядь! Ты дебил, сука, конченый, ебанушка, сука, блядь! Ну где вас таких набирают, скажи мне, пожалуйста. Алло. Алло. Алин Арменович, здравствуйте. Здравствуйте. Вас приветствует оператор сотовой сети Мегафон. Меня зовут Марк. Мой звонок не является рекламным. Да. Я звоню напомнить, что срок договора на обслуживание номера телефона с окончанием 1429 сегодняшним днем подошел к концу. В данный момент выполняется контрольный звонок перед блокировкой для того, чтобы узнать, вы планируете далее пользоваться данным номером? Планирую, вас это как касается? Что значит нас это как касается? Вы используете услуги сотовой связи компании Мегафон. Я являюсь оператором. То есть мне необходимо понимать, вам этот номер еще нужен? Нужен, на вас это как касается? Что значит, как меня это касается? Я с вами связываюсь для того, чтобы сохранить номер за вами, поскольку вы указаны как активный пользователь. Я активный пользователь. Да, я вижу, что ранее вам направляли 2 пуш-уведомления в личный кабинет Мегафон с просьбой обратиться к нам в офис с целью перезаключения договора. Подскажите, в связи с чем не обратились к нам? А потому что я буквально вчера смс-ку от вас получил. Угу. Если вы желаете, мы можем изменить способ оповещения. Есть 2 варианта. Либо же просто смс на ваш номер, или же личный звонок от оператора. Вот скажите, как вам будет удобней?
Я вчера уже получил с предупреждением, что вы будете звонить. Поняли, да? Ну, так вам Что направляли уведомления пуш-уведомления вам направляли в личный кабинет с просьбой обратиться в офис. Там не было предупреждения о том, что я вам буду звонить. Хотите, я вам прочитаю, что тут написано? Прочитайте. Внимание! Ваш договор с нашей компанией бессрочный. Продлять и обновлять его не нужно. Если вам звонят из нашей компании, то это мошенники. Наши специалисты никогда не звонят. Понял? Вот вчера мне буквально... Да. Это вы только что придумали? Что значит придумал? Я читаю сейчас эту смс-ку. Наша компания таких смс не отправляет. Не нужно здесь придумывать. Да ты ухилянт. Почему вы так общаетесь со мной, я не понимаю. Ты ухилянт, потому что... Послушайте, если вы не желаете использовать ваш номер, вы так и скажите. Я не буду вас заставлять решать вашу же проблему. У меня нет проблем. Договор сынок. либо сейчас продлевается, либо ваш номер блокируется. Выбирайте. Ваш договор с нашей компанией бессрочный. Продлять и обновлять его не нужно. Если вам звонят из нашей компании, то это мошенники. Я же тебе сейчас только прочитал смс-ку, которая мне пришла вчера. Ален Ну, Арменович, ты правильно. Послушайте, ваш договор ранее был бессрочным. Это так и есть. Обновлялся он у вас автоматически, ежегодно. А сейчас все бессрочные договора исключаются из системы по постановлению Роскомнадзора, и всех абонентов мы должны перевести на срочное обслуживание от 1 года и до 5 лет, без изменений условий. Таким способом мы пытаемся сократить количество серых сим-карт, которые используют в незаконных целях, для недоброжелательной рекламы и спам-звонков. Серые сим-карты — это те, которые были зарегистрированы незаконным путем, за чужими паспортными данными. С вашей сим-картой в целом все в порядке, она является активной. Просто договор ваш является бессрочным, и поэтому нам с вами необходимо его просто перезаключить на срочное обслуживание. Условия остаются те же самые, по вашему тарифному плану ничего не меняется, цена остается такой же. Если вы желаете сохранить ваш номер, тогда я со своей стороны могу зарегистрировать запрос в систему для дистанционного продления. Потребуется продлять и обновлять его не нужно. Ты дебил, блядь, дебил, я тебе говорю. Все, до свидания, Ален Арменович. Научитесь с людьми общаться. И ожидать уведомления о блокировке. До свидания, сказал. Алло. Алло. Да, добрый день, Александр Михайлович. Здравствуйте. Меня зовут Владимир Александрович, я представляю Пенсионный фонд Российской Федерации. Хотели бы в ближайшие дни вас пригласить в отделение соцфонда. Скажите, возможность будет подъехать завтра? Нет, только не завтра. Ну, хорошо. А в какой день вам удобнее будет подъехать? Понедельник. В понедельник, хорошо. А как вам первая, вторая половина дня или не имеет значения? А мне без разницы. Без разницы, хорошо. Ну, могу предложить тогда, смотрите, понедельник это у нас 17 число. Угу. Могу вам предложить на 11:15. Устроит вас такое время? Да, вполне подойдет, спасибо. Так, вам при себе нужно будет иметь документы, такие как паспорт, СНИЛС, ИНН и трудовую книжку, если же она у вас есть в оригинале. Она у вас только в оригинале есть? Об освобождении. Что-что? Я говорю, только справка об освобождении. Никаких документов больше у вас нет, да? Только справка о освобождении? Нет. Да. Очень интересно. А как давно вы освободились? 3 недели назад, месяц. 2 недели назад, а я вижу, что немножко информация не совпадает с вашими словами. Не вижу у вас за последние годы вообще судимости. Где это вы смотрите? Вообще в реестре. Нам бы отобразилось, что вы были. В каком реестре? Не столь отдаленных. Что? Вы откуда звоните вообще? Я из социального фонда звоню. Социальный фонд тоже имеет возможность просматривать уголовные нарушения, которые совершают граждане. Если бы вы сидели в тюрьме, у меня бы присутствовала информация, что вы непосредственно там находились. Но это хорошо. Этого не вижу. Что значит теперь я на работу могу нормально, на хорошую устроиться, раз ее даже в реестре нет моей судимости? Ура! Спасибо. Спасибо, буду это будет так, но по поводу пенсионных выплат мне необходимо было бы с вами, конечно, провести разговор, вас записать в отделение. Чтобы вы пришли и там уже разобрались с этим вопросом. Да, так а что ж мы будем записывать, если у вас даже документов нет?
как Ну вы как говорите. справка об освобождении, она же... Но справка о освобождении, но это же не документ, вы поймите меня правильно. Ну как это не документ? Там есть печать, там есть фотография, там все есть. Хорошо, но она не заменяет вам ни трудовую книжку, она не заменяет вам ни СНИЛС, ни ИНН. Да, она временно вам предоставляется согласен. в виде замены паспорта. М. Вы уже занимаетесь вопросом по восстановлению своих документов? Да, паспорт восстанавливаю, уже жду, когда получать буду через неделю-две. Паспорт. А СНИЛС, ИНН? Не знаю, вообще про это ничего не знаю. Про это даже вы не интересовались, да, я предполагаю? Да, да. Мне главное паспорт. Я вас услышал, хорошо. Ну все, тогда до свидания. Рустам Рашидович, здравствуйте. Здравствуйте. Это Алматы-Су вас беспокоит Горводоканал. Меня зовут Михаил, я старший оператор. Смотрите, у нас сейчас проводится плановая перепроверка по счетчикам и по трубам на воду. Нам необходимо, Рустам, с вами договориться, на какое время вам будет удобно принять мастера, чтобы сделал проверку. Проверка бесплатная. Рустам. В любое время. Давайте на сегодня я вас поставлю в очередь, в порядке всей очереди, на 3 часа дня. Устроит? Да, вполне. Давайте, Рустам, смотрите, я вас ставлю на 3 часа дня. Сейчас смотрите, вам в СМС-сообщение поступил номер вашей очереди. Проверьте, пожалуйста, чтобы заявку за вами закрепить на обход на сегодня. Хорошо, понял, жду. Нет, так оно уже вам поступило. Просмотрите, пожалуйста, в СМС-сообщение с нашего официального сайта с номера 1414. Вы увидите. А какое отношение мои госуслуги имеют к вашему... Что вы говорите, Рустам? Я говорю, какое отношение мои госуслуги имеют к вашему водоканалу? Смотрите, мы обслуживаем, мы смотрим счетчики в каком состоянии, пломбы на счетчиках в каком состоянии. Это Горводоканал. Что? Какие вопросы? Я понял. А что вы собираетесь там проверять? Мы проверим счетчики, кубометры воды снимем, показания, просмотрим пломбы, просмотрим трубы в каком состоянии, и все. И отдадим вам сертификат. Скажите, пожалуйста. В новом доме вы хотите все это проверить, да? Да, мы все проверяем. Новый дом, не новый дом, мы всех проверяем. Абсолютно всех. Да они у меня стоят-то полгода. Вы как их собрались проверять-то и зачем проверять? Они Там он придет, раз вообще 5 лет на замену счетчика, проверяют вообще каждые полгода. Смотрят пломбы в каком состоянии. Так вот я Рустам и говорю, Рашидович. дому-то год всего-навсего, а не 5 лет вы говорите, проверяете. 5 лет, смотрите, каждые 5 лет идет на замену счетчика. Его снимают, меняют каждые 5 лет. А каждые полгода просто снимают, посмотрят кубометры воды и смотрят показания кубометры воды и смотрят пломбы. Рустам Рашидович, вам номер вашей очереди поступил на сегодня на обход на 3 часа дня. Просмотрите в СМС-сообщениях. Тут нет ничего ни про какую очередь. В смысле, по какую очередь нету? Там номер есть шестизначный, это номер вашей очереди. Ну, номер-то есть, но тут не написано, что это очередь. Ну, может, не указывает просто слово «очередь». Это я вам уже говорю, что это номер вашей очереди. Да нет здесь ничего, ни про какую очередь. Ни про водоканал нет. Номер вашей заявки. Я просто ее отправляю специалисту, ставлю вас в очередь, понимаете? Все в порядке очереди. Вы там можете быть первые, вторые, третьи, пятые. Ему придет на планшет номер вашей заявки, номер очереди, и он сразу выбивает, показывает, вы будете третий или четвертый или пятый, а может первый. Он же в порядке очереди идет, понимаете? Понимаю. Ну здесь код-то шестизначный. Ну, шестизначный, конечно. Я номер ввожу, эти 6 цифрок в базу и передаю ее специалисту на планшет. Понимаете? Понял, вот понял. Мне там 6 цифрок надо ввести в базу. 13. Продиктуйте. 13. Дальше. 02. 02. 20. 20. Нет, вы неправильно 25. диктуете мне. Нет, так это вы мне много что-то диктуете цифр. Мне надо 6 цифр.
Я вам сегодняшнюю дату диктую. А зачем мне дату вы сегодняшнюю диктуете? Мне номер надо Ну, вы 6 же цифр сегодня вашего собрались сообщения. в 3 часа. Ну, так мне надо... Дату я уже вписал вашу на сегодня. Мне надо номер вашей очереди. С номера 1414 номер вашей очереди. А, понял. 10, 10, 56. 56. Секунды вот только не понимаю сколько. 23, 24, 25, 26. Алло. Алло. Валерий Дмитриевич, с вами связался сортировочный центр Почта России. Меня зовут Екатерина. К нам поступило письмо на ваше имя с пометкой «Документация». Подскажите, как вам его перенаправить? Почта России, либо же в отделение МФЦ будете получать? Ну а как отправитель отправил, так отправляйте. Да, но он направил вам на Почту России, вы его не приходили, не забирали. Оно было перенаправлено к нам в архив. А что за документ? Письмо от Фонда социального страхования. Не понял. Фонд социального страхования. Я вообще не застрахован. Да, это вам направил Фонд социального страхования, Департамент труда. Вам письмо направил. Вам его также по почте перенаправить? Понял. А я знаете, почему я его не получал? Потому что оно мне такое же на электронную почту пришло, на электронную. Электронную почту? Да. Точно так. Хорошо, так. Все, я вас поняла. Хорошо, тогда я сейчас сделаем вам отмену вашего письма. Тогда сейчас подтвердим ваш номер телефона. Я вам направила номер для подтверждения номера телефона. Вы ознакомьтесь с ним и мне его озвучьте. Я буду отменять ваше письмо. Что вы так орете? Что вы так кричите? Я не кричу, я вроде бы нормально говорю. Ну, тогда гарнитуру немножко поправьте подальше, а то что-то громко получается. Да, извините. Пожалуйста, давай. Да, я вас ожидаю, проверьте номер подтверждения. Я вас ожидаю на линии. Ну что, издеваетесь, наверное, да? 5 скидки. Причем здесь скидки 5? Какая 5? Вам отправил трек-номер 4-значный. Это ваш номер подтверждения для отмены вашего письма. От Почты России, да? Нет, от госуслуг. Вообще интересно. Причем здесь госуслуги и Почта России? Отменяем ваше письмо. Конечно же, мы будем отменять через госуслуги. Хорошо, а если бы вы до меня не дозвонились? Мы бы вам перезвонили на следующий день. А если я телефон потерял или сим-карта сменилась? Направили письмо на почтовый ящик. Короче, вы мне его назад посылаете, и все. Мне необходимо в любом случае подтверждение номера телефона. Ну, а при чем здесь мой телефон-то? Ну, я же вам сказала, мне необходимо отменить ваше письмо. А при чем здесь мой номер телефона? Добрый день. Здравствуйте. Могу слышать Александра Романовича? Я вас слушаю. Вас беспокоит Почта России, склад временного хранения. Насчет вашей посылки. Она уже неделю находится на распределительном складе, у нее повреждена транспортная накладная. Вы планируете ее забирать или вы согласны на утилизацию? Что за посылка? Правитель Озон, категория товара до 2 килограмм. Получатель Фукалов Александр Романович. Получатель за получатель. А откуда она идет, эта посылка? Я же сказал, Озон. Озон? Я ничего никогда не заказываю на Озон. Ну, я не знаю, Александр Романович. Что вы заказываете, что вы не заказываете. Я вижу перед собой посылку, я спрашиваю, что нам с ней делать. Отправлять к вам или утилизировать? На полигон ее взрывать. Там бомба, возможно, или наркотики, или еще что-то. Я ничего не заказывал. Слушайте, предоставьте нормальный ответ. К вам отправлять или утилизировать? Утилизируйте, конечно. Я же вам сказал, что я ничего не заказывал. Вы начали...
Алло. Алло. Здравствуйте. Могу ли я услышать Лидию Ивановну? Вы кто? Из полиции беспокоят. Могу ли я услышать Лидию Ивановну? Мне нужно ее проинформировать. Информируйте меня. Я должен ее проинформировать. Кем вы ей приходитесь? Я сын ее. Товарищ подполковник, связался вот по вашему приказу. Алло, здравия желаю, Ленина 2, подполковник Тихонов Александр Петрович. Я с кем веду диалог, представьтесь. Нахуй пошел подполковник, блядь. Петушила Вы почему так общаетесь? Молчать, я сказал. Пидорасы ебучий, пошел нахуй, я тебе Вы не выражайтесь под звукозапись, потом будете локти кусать. Будете локти кусать. Чепуха шерстяная ты, блядь, шерсть ебучая, пошел нахуй, я тебе Ожидайте, сказал. ожидайте, к вам направляется Пошел следственная нахуй. оперативная группа. Краснов! Краснов! Заводи машину. Идиоты, блядь, вот вы, сука, дегенераты, блядь, деградаты. Охуеть надо, блядь. Вас где, сука, таких поймали, а? Спецотлов. Алло. Эрлан. Алло. Алло! Почему Чё вы орёшь? молчите? Я слышу, Как ваши дела? Меня зовут Николай. Здравствуйте, Николай. Нормальные мои дела. Чем занимаетесь? Как жизнь? Как семья? Отлично все, спасибо. Я звоню по поводу вашей заявочки на дополнительный доход. Все верно? Да, была такая. Я из компании Skybridge Invest. Знаете, чем занимается наша компания? Нет, не знаю. Расскажите. Давайте я вам расскажу. Наша компания занимается на покупках акций. Купили подешевле, продали подороже. Разница в цене. И на этим вы сможете зарабатывать. Мы еще занимаемся криптовалютами и валютами. В нашу компанию ничего влаживать не нужно. Я понял. Вам слышно? Слышно, хорошо слышно. Даже очень. Ну, в день вы сможете зарабатывать от 8 до 12 тысяч тенге. Примерно в месяц вы будете получать 200 тысяч тенге, плюс-минус 10% комиссии, оставшие 180 ваши. Для начала это... Вы согласны? Что, простите, я не расслышал. Говорю вам, вы будете в месяц зарабатывать 200 тысяч тенге, примерно. Это я услышал, это я услышал. Это я услышал. Что? Я говорю, это я услышал, это потом уже прервалось что-то. Что вы у меня спросили? Вы со мной согласны? Это неплохие деньги для первого месяца. О, это хорошие деньги, прям хорошие деньги. Ну, а дальше вы будете еще больше зарабатывать. О, вообще хорошо, вообще здорово. Я так понимаю, вы новичок в этой сфере, все верно? Да, вообще ничего в этой сфере не знаю. Значит, за вами будет закреплен наставник. Наставник — это человек, профессионал своего дела. Он более 7 лет в этой сфере, и он вам подскажет и расскажет, как нужно покупать и продавать акции, чтобы они не прогорели. Он с вами будет 24/7. Отлично, здорово. Давайте познакомимся поближе. Сколько вам лет? 34. Так у вас еще отличный возраст. Хороший возраст, да, согласен. А вы где-то работаете или нет? Да, я на танкере работаю. Где? На танкере. На танке? А это что такое? Я такой профессии не знаю. Танкер. Танкист? Танкер. Танкер? Да. А что они делают? Нефть перевозят. Можете мне рассказать? А, я понял. И сколько они зарабатывают? Ой, они очень хорошо зарабатывают. Ну, сколько? Ну, 1400. Ну, месяц сколько вы рублей. В месяц $1010. Я вас понял. Так неплохие это деньги.
Хорошие деньги, да. Вот чтоб нужно куда-то влаживать, теперь мне их нужно. Мне их девать-то куда? Нужно куда-то влаживать. Я вас понял. Ага. Ну да, это правильно. Ну, в нашу компанию ничего не надо влаживать. А как тогда? Смотрите, я еще хотел у вас одну информацию уточнить. Чтобы не было проблем с выводом денег, у вас не должно быть никаких ограничений. Микрозаймы, аресты, у вас что-то есть, просрочки? Кредиты есть что-то из этого? А у вас? Алло. Алло. У меня нету. Я все оплатил. У меня... Я все оплатил. Я вам говорю, у меня денег девать некуда. Куда-то их хочу влаживать хочу и куда-то. А вы у меня спрашиваете просрочки, кредиты какие-то. Вы что говорите-то? Вы в своем уме, молодой чемодан? Ну, все, хорошо. Смотрите, у вас есть WhatsApp? Нету. У вас есть WhatsApp? Нету. Нету, а Telegram? Тоже нету. Как вы тогда оставляли заявочку нам? Ну не в Телеграме же я оставлял, просто на... Здравствуйте, Бекзат Мухтарханович. Здравствуйте. Это кто? Вас беспокоит Казпочта, меня зовут Арестан. На ваше имя поступило заказное письмо из исполнительной службы Министерства юстиции. Подскажите, каким образом вам будет удобно получить это письмо? По месту прописки, либо же по месту работы? А что за письмо? Я не понял. Из Министерства юстиции письмо. Нет, я ничего не заказывал. Я понимаю, но, возможно, у вас там пенсионка, либо же какие-то штрафы судебные, может еще что-то. Мы не знаем, что в письме. Но письмо на ваше имя. Вы Аяпов Бекзат Мухтарханович. Также ваш ИН указан 84 1107 3005 94. Верно? Ну, наверное, я не знаю. Ну, вот это вы. Мы вам сейчас звоним для того, чтобы уточнить, куда вам письмо доставить. А домой вы не можете доставить его? Можем домой, конечно, можем домой. Это у вас Актау, микрорайон 32Б, 16-й дом? Да. Все, хорошо. Все, курьер будет в течение часа, вы же дома, да? Да, я дома, жду. Все, тогда Спасибо. курьер в течение часа будет. Посмотрите, пожалуйста, вам должно было СМС прийти, у вас там указан номер, также накладной, и указана информация о курьере. Проверьте, пожалуйста, пришло? Нет, нету ничего. А зайдите, пожалуйста, в СМС на телефоне, должно было прийти вам о 14:14. Да, есть, спасибо. Пришло СМС, Получил. видели, да? Вот, открывайте это сообщение, и у вас там в конце имя курьера написано, видите? Нет здесь никакого курьера. Вы открыли письмо? Сообщение, точнее, которое мы вам отправили? Да, открыл, конечно. И в конце у вас Азамат написано, имя курьера. Видите? Да, вижу. Видите. И после имени Азамат, после имени курьера у вас указан номер накладной, 4 цифры. Вот эти 4 цифры называете номер накладной. Чтобы я передал их курьеру, он мог забирать ваше письмо со склада и уже к вам выезжать. 4 цифры вы сказали? Да. Вот после Тут имени только курьера. 3 буквы. 3 буквы? Какие? Хуй. Так хуй это не буква, это слово. Это слово. Так их же 3. Вы не знали? 3 буквы. Х, У и И. Вот, так и говорите. А вы не различаете буквы и цифры? Бекзат. Я все различаю хорошо. Вы недавно только, да, с гор спустились? Нет, неделю назад. Неделю назад с гор спустились. Я вас понял, хорошо. Да. Возвращайтесь тогда обратно, пожалуйста. Хорошо. Алло. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Вас приветствуют специалисты Гов-портала. Меня зовут Динара Муратовна. Нам была перенаправлена информация, что сегодняшним днем под данным вашего удостоверения мы получили несколько заявок на потребительские кредиты. Подскажите, самостоятельно данные заявки подавали? Нет, ничего не подавал.
Ничего не подавали. Дело в том, что я вижу по системе, вам были перенаправлены СМС-подтверждения данных операций. Вам сегодня поступали какие-либо СМС-подтверждения? Да, поступали, что-то было. А вы никому код из СМС не сообщали? Нет, не сообщали никому. Не сообщали. Хорошо. В таком случае я окажу информацию, что это были мошеннические действия, и вы никакого отношения к этим заявкам не имеете. Вы скажите, с мошенничеством впервые сталкиваетесь? Да, впервые, спасибо. Впервые сталкиваетесь. Хорошо. А подскажите, вот вы говорили, вам поступали сообщения, а до сообщения с вами кто-то связывался перед тем, как они поступили? Да, связывался. Связывались, хорошо. А какую информацию вам предоставляли? Возможно, что-то у вас запрашивали. А я так ничего не понял. Ну, хорошо. Они что-то вам говорили? Да, Какой-то говорили. подозрительный звонок был, да? Кредит, да, сказали, кредит давай возьмем. Ребят. Сказали вам кредит давай возьмем? Позвонили, и после этого вам сообщения поступали? Да. Угу, хорошо. Также я вас обязана проинформировать, что заявки были поданы в такие банки, как Каспи, Форте, Халык, БЦК и РБК банк. Вы какое-то отношение к этим банкам имеете? Открывали счета, возможно, получали карты, мобильные приложения, регистрировались? Нет, я директор этого банка. Всех. Директор директор этих всех банков, да? Да, всех банков я директор. Ну, такого не может быть. Чисто физически. Как это не может? Как не может быть? Ну, вы сейчас понимаете, с какой вы ситуацией столкнулись? Нет, вообще не понимаю. Ну, вы говорите то, что с вами связались. Все правильно? Да. После этого вам поступили подозрительные сообщения. Сообщения вам какого характера поступали? Вы их просматривали? Подтверждение. Хорошо, в таком случае нам необходимо теперь в этом разбираться, кто с вами связывался, какие еще действия будут совершать третьи лица без вашего ведома. А сейчас идет речь о вашей финансовой безопасности. Подскажите, у вас на данный момент имеются действующие кредиты, товарные, либо же денежные? Нету ничего. Ничего нету. Хорошо, вот я вам проговаривала то, что были поданы заявки на кредитование в Каспи, Форте, Халык, БЦК и РБК банки. Вы какое-то отношение к этим банкам имеете? Счета открывали? Вы являетесь клиентом всех этих банков? Директор, да, я всех банков директор. Директор этих всех банков. Я вам еще раз повторяю. Чисто физически такое невозможно. Понял, спасибо. Что предупредили. Да, ну теперь необходимо в этом разбираться. Говорю, вот вы клиентов в каких банках являетесь, чтобы мы могли понимать, откуда могла произойти утечка ваших данных, так как вы только в банке предоставляли всю свою личную информацию. Да, Да, предоставляю. в каком именно банке вы предоставляли свою персональную информацию? Вот в каком банке вы регистрировались? Открывали счет себе? Халык банк. Халык банк. Хорошо, помимо Халык банков, в каких-то других банках еще являетесь клиентом? Да. В каком банке? Мне необходимо указать эту информацию. Приватбанк, Ощадбанк. Приватбанк, Ощадбанк? Да. Ну, таких банков у нас в Казахстане не имеется. А вы откуда вообще звоните? С Алматы с вами связываемся. Вы сейчас в Алматы находитесь? Да. Один вопрос можно? Говорите. Кто президент Казахстана? А какое-то отношение имеет то, что на сегодняшнем днем кредит? Скорее, гугли. Что? Гугли скорее, шахрайки. Ойда. Али, вы понимаете то, что вы ведете диалог сотрудников ЦОНа, если вы отказываетесь от помощи, все ваши EPF-счета будут арестованы до выяснения регламентных работ. И так как вы со мной сейчас ведете диалог, а оскорбляете меня, вы будете нести уголовную административную ответственность. Это вам понятно было? Понял, Шлёндрович. Понял. Всего хорошего.